Добрый день, наши подписчики и гости! Несмотря на то, что зима за окном начинает сдавать свои права, вопросы отопления загородного дома или дачного домика не теряют своей актуальности. Тем более, что весной и летом гораздо проще монтировать печи и камины. Поэтому именно сейчас мы представляем вам нашу печь-камин Aston, которая способна обогреть помещение объемом до 180 кубических метров. Стальная печь-камин сделана из надежной стали 0,9 Г2С. Печь оборудована 3 системами подачи воздуха в топку. Верхняя подача устроена в корпусе печи, нижняя встроена в дверь, а подача воздуха на вторичный дожик размещена под самой топкой. Но поговорим обо всем по порядку. Подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео и давайте посмотрим печь-камин Aston поближе. Замеряем внешние габариты печи. Ширина печи составляет 56 см, высота 103,5 см и глубина печи 46,5 см. Печь-камин Aston весит 150 кг. Классические черные обводы печи подчеркнуты светлой керамической плиткой, которая размещена на боковых поверхностях камина. Плитка помогает равномерно распределять тепло в помещении и образует внешнюю поверхность конвекционного канала. Внутренняя поверхность канала образована стальными стенками топки. Горячий воздух проходит между стенкой топки и плиткой и, ускоряясь, помогает быстро прогревать помещение. Холодный воздух захватывается из нижней части печи. После нагревания от стенок печи он с высокой скоростью поднимается вверх и подает тепло в окружающее пространство. Плитка съемная. На место установленной можно поставить плитку другого цвета или рисунка. Это поможет точнее вписать печь-камин в дизайн помещения. Высокие конвекционные характеристики заложены в крышку печи-камина. Вот эти боковые отверстия являются выходом для нагретого воздуха, а само пространство под крышкой представляет собой конвекционный канал, расположенный горизонтально. Кроме дополнительного нагрева воздуха, такая конструкция крышки предотвращает перегрев верхнего стального листа и его деформацию. Давайте двигаться вниз, непосредственно в саму топку. Ее дверь стальная, оборудована большим, ориентированным вертикально панорамным стеклом. Диагональ стекла 50 см. Ручка двери стальная, достаточно длинная и удобная. В нижней части двери расположена система подачи воздуха в колосниковую зону. Регулировать количество подаваемого воздуха можно с помощью вот этой ручки на передней поверхности двери. Движение ручки вправо открывает отверстие в заслонке и наращивает количество поступаемого воздуха. Для уменьшения подачи нужно сдвинуть ручку и заслонку влево. Открываем дверь и заглядываем в топку. Чтобы угли из топки не падали на пол перед печью, по нижнему обрезу топки установлена пластина-предохранитель. Она препятствует выпадению дров или угольков при открывании двери и обслуживании горячей печи камина. Верхняя часть топки прикрыта пламегасителем, фигурным листом из нержавеющей стали, который перенаправляет поток разогретого воздуха и дымовых газов вперед. Таким образом повышается эффективность горения, а топливо отдает больше тепла на корпус печи и в окружающее пространство. На задней стенке печи устроен канал подачи воздуха на вторичный дожик, сделанный в виде П-образного профиля из нержавейки. Воздух поднимается из-под дувала и через небольшие отверстия в верхней части профиля выходит в топку. Здесь, под дальним краем пламегасителя, он усиливает горение газов в топке и за счет этого повышает КПД печи камина, а стальная ручка заслонки выходит на переднюю панель печи камина. Двигаем ручку вперед, закрываем заслонку. Двигаем на себя, открываем заслонку. Регулировка подачи вторичного воздуха позволяет тонко настроить процесс горения и заметно повысить тепловую эффективность печи, особенно в экономичных режимах и во время длительного горения. Зольный ящик в печи-камине Aston съемный, установлен ниже колосника и заметно облегчает работу по уходу за топкой. Выше двери на корпусе печи расположена верхняя система подачи воздуха для горения. При открытых заслонках воздух вот через эти отверстия входит в топку и поворачивает вниз к стеклу. Воздушный поток отсекает от стекла пламя и дымовые газы. Стекло остается чистым даже во время долгой топки. В режиме длительного горения верхнюю подачу можно прикрыть. Размещение патрубка дымохода – один из самых важных параметров для любой отопительной печи. Поскольку печь-камин Aston ПК рассчитана на пристенное размещение, то основным положением патрубка дымохода является верхнее. Отверстие под патрубок размещено на верхней плите, ближе к задней стенке печи. Патрубок рассчитан на установку дымохода диаметром 150 мм. Это основное положение, но не единственное. Если мы посмотрим на заднюю стенку печи камина, то увидим еще один альтернативный вариант вывода дымохода.
Сейчас именно сюда установлен патрубок дымохода. Снимаем стальную пластину, переставляем патрубок, держащийся на 3 винтах, и вот уже дымоход можно поставить сзади. Это будет удобно, если вы захотите обустроить конденсатосборник или вывести дымовую трубу сразу через стену. Мы подробно рассмотрели, что же представляет собой печь-камин Aston. Мой коллега Александр уже в нашей лаборатории, и он расскажет и покажет, как работает этот замечательный отопительный прибор. Мы в экспериментальной лаборатории. Сегодня мы с вами посмотрим, как работает печь-камин Aston. Это печь пристенного размещения, которая имеет все современные элементы для управления огнем. С помощью вот этой ручки можно управлять подачей воздуха в колосниковую зону. С помощью вот этой ручки мы управляем подачей воздуха в верхнюю часть топки, а вот эта самая нижняя ручка позволяет нам управлять воздухом для вторичного дожига. То есть мы будем управлять количеством воздуха, который будет подаваться в глубину топки, вот туда, под пламя-гаситель. И я обязательно покажу вам, как работает эта система. В ходе нашего сегодняшнего теста вы увидите, до каких температур разогревается печь, до какой температуры она нагревает наше помещение и воздух в нем. Я покажу вам, как работают все 3 системы управления пламенем, о которых я вам рассказал только что. В топку печи камина Aston уже заложены дрова. Обратите внимание, их количество относительно невелико. Они занимают едва ли половину топки. И это та самая правильная порция дров, которая оптимальна для работы печи. Нагружать дровами топку целиком под самый пламя-гаситель я не рекомендую, потому что в этом случае высокое пламя будет перегревать верхнюю поверхность печи и стартовый участок дымохода. Мы будем зажигать дрова по системе верхнего горения. То есть сначала мы зажжем вот эти мелкие щепки, и постепенно огонь будет опускаться вниз и охватывать более толстые дрова. Такой способ розжига способствует тому, что быстрее прогревается дымоход, выбивается холодная воздушная пробка, а на улице сегодня минус 14 градусов, и печь будет быстрее выходить на свой рабочий тепловой режим. К началу теста печи камина Aston уже все готово, осталось сходить за горелкой и поджечь наши дрова. У нас открыт шибер, у нас открыты все системы подачи воздуха в топку. И теперь самое время открыть топку, посмотреть на часы 12:45, и мы начинаем розжиг. Дрова сухие, они начинают разгораться очень-очень быстро. Вы видите, что в помещении не тянет никакого дыма. А мы будем наблюдать, как разгораются дрова и прогревается печь. Видно, что сейчас уже начинает заниматься средний слой дров, и печь потихонечку начинает выходить в рабочий режим. Обратите внимание, верхняя система подачи воздуха работает очень и очень хорошо. Ни один из языков пламени даже не приближается к стеклу. Воздух через отверстие проходит вовнутрь топки и отсекает дымовые газы и горячее пламя от самого стекла. При этом в топке повышается эффективность горения дров, но закопчения стекла нет совершенно. 13:16 на часах, и самое время поменять часы на пирометр и посмотреть, что сейчас происходит на печи и возле нее. Температура дымохода 350 градусов. Температура сверху на крышке около 300 градусов. Температура на передней панели вот порядка 190-195 градусов. Температура боковой стенки вверху 117-118 градусов. Температура на верхней части дверки составляет порядка 170-180 градусов. Температура в нижней части дверки 47 градусов. Температура вот там в дровнике 29 градусов. Левая стенка у нас сейчас уже 22 градуса. Стенка, которая за печкой, 36 градусов. 20 градусов – это температура на правой стенке от печи. И есть еще один классный момент, который мне очень понравился в печи-камине Aston PK. Смотрите, мы топим печку в течение 40 минут. И при этом я совершенно спокойно беру ее за ручку. Ручка, конечно, горячая, но дотрагиваться до нее и управлять ею можно совершенно спокойно. 13:31 на часах моего телефона. У нас в топке еще есть хорошие мощные угли, но мне кажется, что самое время сейчас
добавить пару полешек помощнее. И я выбираю вот такие вот достаточно толстые, хорошие, мощные поленья, для того, чтобы они давали нам жар и пламя более длительное время, чем какие-нибудь тоненькие щепочки. Посмотрите, прошло буквально 1,5 минуты, и подложенные дрова в печи-камине уже схватились. Это произошло потому, что температура в топке сейчас очень и очень высокая. Я думаю, что она около 500 градусов, а может быть даже и выше. 15 минут прошло с того момента, как мы подложили вторую закладку в печь-камин Aston PK. И теперь, я думаю, самое время показать вам, как работают системы подачи воздуха. Сейчас все системы подачи воздуха у нас открыты. Я специально одел перчатки для того, чтобы была возможность спокойно оперировать рукоятками, которые у нас расположены на двери и которые, естественно, во время работы нагреваются. Для начала я хочу закрыть верхнюю подачу воздуха, ту самую, которая идет от стекла и уходит дальше вглубь топки примерно посередине стекла. Закрываю. Если вы сейчас внимательно присмотритесь к пламени, вы увидите, что те языки, которые раньше под давлением поступающего воздуха откидывались как бы назад, теперь они горят практически прямо. И единственное, что меняет их путь, это пламя-гаситель. Теперь давайте максимально уменьшим поток воздуха, идущий через колосник. И посмотрим, как поведет себя топка. В камеру очень хорошо видно, что интенсивность горения и высота пламени заметно снизились. Это как раз показатель того, что количество поступаемого через поддувало воздуха уменьшилось. Теперь нам осталось закрыть заслонку для подачи воздуха на вторичный дожик. И смотрите, сейчас воздух в топку поступает в минимальном количестве. Если сейчас закрыть шибер, то интенсивность горения еще уменьшится. И вот в таком режиме на одной закладке дров примерно в половину объема топки печь-камин Aston PK будет работать в течение нескольких часов, постепенно, медленно отдавая тепло в окружающее пространство. Ну, а мы продолжим эксперимент и сейчас откроем все наши заслонки и задвижки. Подача вторичного воздуха, подача воздуха в поддувало и подача воздуха в зону верхнего горения. Посмотрите, прошло всего несколько секунд, а пламя становится ярче, мощнее, сильнее, несмотря на то, что дрова-то вообще-то уже прогорают. Внимательно присмотритесь к верхней части топки. На задней стенке вы увидите небольшие завихрения огня, как бы факела, которые через отверстия проскакивают сквозь основное пламя по направлению к стеклу передней стенки топки печи камина Aston. Вот это не что иное, как поступление воздуха на вторичный дожик. Именно так выглядит догорание дымовых газов, догорание пиролизных газов, которые не успели догореть в основном пламени. На часах 15:20. И мы завершаем свой сегодняшний тест печи камина Aston. В топке еще медленно догорают угли. Вы видите это пламя. Я думаю, что в течение еще 1,5-2 часов печь будет обеспечивать в помещении лаборатории комфортную, хорошую температуру. И только после этого начнет до конца остывать сама печь, ну и, естественно, начнет остывать воздух здесь, в этом помещении. Мы сегодня протестировали новинку от Aston. Это печь-камин пристенного размещения. Интересный дизайн, высокая теплоемкость, большая площадь остекления панорамной дверки, футировка с шамотными плитами, которые накапливают энергию и постепенно отдают ее в пространство. В этой печи-камине собраны все самые современные системы управления интенсивностью горения топлива. И это позволяет печи выдавать очень хорошие тепловые характеристики и показывать высокий коэффициент полезного действия. А наш канал прощается со своими зрителями. Мы желаем вам теплого дома, горячих печей и до новых встреч в эфире.